С вами Фомин Алексей, и я хочу сегодня представить вам нашего руководителя, это Кевин Хокуана. Он является одним из владельцев компании Infinii, и также он является главой всех маркетинговых операций, которые производит компания Infinii. И сегодня у нас совершенно замечательное событие, у нас огромное количество новостей для вас, и я передаю микрофон Кевину. Kevin, I have introduced you, so please go ahead. Hey, how are you doing, everybody? Great to be here. Thank you very much. Thank you, Alexei, for having me out. I'm a big fan of what you're doing, what your team's doing, and I'm just glad to be here. So it's great. И Кевин очень рад всех нас тут видеть. Сегодня раннее утро, и ему очень нравится то, что происходит в нашей российской команде. Он смотрит за статистикой, это потрясающе. Thank you. Thank you. So I'll tell you, sorry, you want me to just get started? Yeah, yeah, we can start, yeah, of course. Great. So I guess we'll start by going over, I don't know who, if you guys are new to Infinii or how long you've been with us, or if you're even familiar with the concept of e-commerce and how that works in your world. So I want to start by kind of talking about that. Кевин хочет, то есть он не знает, насколько, как давно вы к нам подключились, или вы только что к нам подключились, знаете ли вы о электронной коммерции, он хочет начать с основ. Okay. So the way it works with e-commerce is, I mean, right now, pretty much across the board in 2015, all of the retail sales, retail physical stores, they've dropped about 20% in their revenue and what they're taking in. But the only part of the economy that's really boosting in the e-commerce section is online sales, and this is where the opportunity comes into play. То есть он говорит о том, что в 2015 году по статистике продажи просто магазинов, физических магазинов, упали где-то на 20%. И в то же самое время информационная торговля, то есть торговля через сайты, платформы торговые, интернет-магазины, она просто растет со страшной силой. То есть есть статистика постоянного роста. And so, for example, if I were to go buy this microphone, this Blue Yeti microphone, or anything in my office, or any physical goods, when you purchase it out there on the internet, there's always fluctuating prices. There's always prices where it's $10 here and, you know, $15 here. So the idea that you can build an income with this stems from price differences in the world. И на самом деле в этой области лежат огромные возможности. И вот на примере этого микрофона, который он только что показал, в одном магазине в интернете он стоит $10, в другом он стоит $15, в каком-то 25. И это на самом деле какая-то такая меняющаяся такая составляющая. И это то, на чем мы можем с вами здесь начать зарабатывать. For example, if you were to buy a space heater, I was at the store the other day and I saw a space heater for an outside deck, and that space heater at the store was selling for $60. It was on sale. That same space heater on Amazon and eBay, I went back and I started looking, is selling for over $100 US. So if I were to purchase it and sell it on Amazon, I would be able to keep that change, keep the $40 difference. И он говорит, что однажды он просто зашел в магазин, и там был нагреватель, внешний нагреватель, который вы просто там на балконе ставите или там на даче на улице, чтобы просто обогревать воздух, когда вы там находитесь. Он там был в этом магазине $60 на распродаже. И в то же самое время он зашел на Amazon и увидел, что там самая низкая цена на этот же обогреватель была $100. То есть, если бы он, говорит, я просто купил этот обогреватель и просто отправил бы его в Amazon, и просто заработал вот эти $40, это вот просто было бы на ровном месте заработок. So do me a favor, search, next time you go on the internet, go over to Amazon and just look at anything that's selling that's kind of small. Just look at anything that's selling and then look for that exact item over on eBay. You're going to see a price difference, right? And that's where we leverage it. That's where you can sell something cheaper on one site, and then when you get the money, you can purchase it for, or sell something expensive on one site. When you get the money, go purchase it cheaper on another site and send it to your customer. That's the whole basis of the prime level inside of Infinii. То есть смотрите, то есть в следующий раз, когда вы зайдете на Amazon, на сайт, вы просто поройтесь на этом сайте и посмотрите на цены на самые разные товары, на маленькие товары, сколько они стоят. Просто походите, посмотрите на цены, а потом зайдите на eBay и посмотрите те же самые товары,
сколько они стоят на eBay, и вы увидите, что существует совершенно очевидная разница в ценах. То есть, по сути, мы покупаем дешево, а продаем дороже. И это вот это самая основа этого бизнеса, что в одном месте мы можем купить это дешево, и в другом месте продать это более дорого. And I really wish I spoke Russian, because I'm gonna have to, you're gonna have to teach me, Alexei. But yeah. Говорит, хотел бы по-русски говорить, но говорит, хочешь, чтобы я его немного подучил. Yeah. But with what we've done in the last 2 years is we had a company by the name of DS Domination, and it, which is still going, going strong, and we help thousands of people master this business model and grow an income without having to recruit people into their organizations, without having to build an actual downline, just from home on their computer, not needing anyone else's help with the software and the training that we provide. И на самом деле за последние 2 года мы помогли тысячам людей, просто сидя дома за компьютером, используя вот эту основную модель бизнеса, которую только что вам рассказал, вы знаете, DS Domination, то есть на самом деле это до сих пор платформа работает, и люди без всякого сетевого бизнеса, не приглашая людей в структуру, не строя никакого мультилевела, да, просто на одном на этом зарабатывали десятки тысяч долларов, просто на этой бизнес-идее. So what we did was we decided to take that success that we had there and go ahead and move that into, you know, something that had a better compensation plan. And that was kind of the birth of Infinii, giving a better compensation plan for network marketers to go ahead and use, you know, the best comp plan we could design as a distribution channel for what they're doing with Infinii. И на самом деле мы взяли эту успешную бизнес-модель, которую мы уже имели, и она сейчас существует, DS Domination, и просто сюда добавили возможность сетевого маркетинга. То есть теперь люди могут взять вот эту основу. И это как просто канал распространения вот этого успеха для большого количества людей. И мы сгенерировали, мы придумали самый, как на наш взгляд, продвинутый компенсационный план, очень щедрый, очень богатый, чтобы большое количество людей могли на самом деле финансово заработать деньги. So now with, I mean, with Infinii, I think everyone on here is already a member, and if you're not, get back with whoever referred you this and have them, you know, give you more information. But I wanted to go over some changes that we made here with Infinii quite recently. И те из вас, он допускает, что многие из нас уже здесь партнеры компании Infinii. Те, кто из вас еще не подключился, обратитесь к теми людям, которые вам дали информацию, пригласили вас, срочно подключайтесь. А сегодня он хочет вкратце рассказать о тех изменениях, тех улучшениях, которые произошли за последнее время в компании. You see, all of our coders are in-house. They work with us. It's our team, our coders. So unlike most companies where they have to go out there and leverage someone else's coders and submit a support ticket to do things, we can just do stuff. We can just have it done in-house. So we found out that there was a very the beginner bonus was not paying out as much as we would like. So we made some changes to that, and I'm going to show you that right now. И на самом деле он говорит о том, что программисты, которые работают в компании Infinii, это программисты, которые реально они работают в самой компании. То есть у нас нет такого, что мы нанимаем каких-то сторонних программистов, и когда у нас что-то не работает, мы им посылаем какой-то там запрос, они нам на него отвечают. Нет, у нас, когда мы видим, что что-то работает не так, мы сами все это исправляем, потому что все программисты работают у нас в нашем офисе. И что он говорит еще? Что они посмотрели вот за последнее время, как выплачивался вот этот бонус для новичков, для первых стартов, бонус начинающего партнера, и они решили сделать совершенно новый, то есть сделать обновление. И сейчас Кевин поделится вот этой горячей информацией. See, the most important part of the compensation plan is the very beginning. What is somebody growing? What kind of income can they make their first couple of days and weeks and months with Infinii? So we concentrate very heavily on that, and we made these changes right here. И на что сейчас сфокусировано внимание компании Infinii, это на первые шаги, на первые дни нового партнера в нашем бизнесе. Сколько этот человек зарабатывает в первый день, в первую неделю, в первый месяц, что с ним происходит в финансовом плане в самом начале его бизнеса.
So if you personally sponsor, you personally sponsor reps and or customers, and they grow to 200 business volume in their first 30 days, in your first 30 days, then we're going to give you an additional $50 commission. То есть на самом деле мы сделали совершенно новую бонусную программу, и Кевин сейчас об этом говорит. То есть если вы в течение 30 дней пригласили людей в бизнес, и эти, они могут быть клиентами, или они могут быть партнерами, начинать развивать нашу структуру. И если ваши партнеры сгенерировали 200 очков, то есть $200, 200 очков, то вы получаете дополнительный бонус в $50. If you generate 400 BV business volume, you'll have a $100 bonus payout. 800 business volume in your first 30 days, 200 and 1600 BV in your first 30 days, you'll get a $400 payout. То есть если вы сгенерировали 400 очков, вы получаете $100 бонус. Если вы видите, что у вас товарооборот 800 очков, вы получаете дополнительный бонус $200. Если вы видите, что у вас в команде 1600 очков, вы зарабатываете дополнительно $400 бонус. Это программа вот первых 30 дней. Now, to do this, we didn't take anything away from the compensation plan. We didn't take away any other components. All we did was replace the beginner bonus with this. So every other bonus that exists in the compensation plan, it's still there. So it's kind of increasing our payout, to be honest. То есть, на самом деле, в компенсационном плане ничего не поменялось, они ничего не убрали, никакие предыдущие бонусы и программы, которые там уже существовали, ничего не поменялось, ничего не отобрали. На самом деле, просто добавили еще больше денег в компенсационный план, чтобы люди еще больше зарабатывали на самом старте программы, в самом начале. Now, that's for the first 30 days. What'll happen also, as you go into the next month, and the next month, until you reach director, the director rank, what'll happen is, for every 2,500 BV generated in new volume in that month, you'll get $250 payout. Только что мы с вами поговорили о том, что происходит в первые 30 дней. А что происходит дальше, до момента, когда вы достигнете статус директора? Допустим, следующий месяц, до момента, пока статус директора вы не закроете. За каждые 2500 очков, которые вы получаете в команде, вы получаете дополнительный бонус $250. За каждые 5000 очков, которые вы получаете в команде, это дополнительный бонус 500 очков. 5000 BV is going to be $500 payout, 7500 BV is $750 payout, and 10000 BV is another $1000 payout of new volume generated every month until you hit director. И когда вы достигаете 7500 очков, вы получаете бонус $750, и когда 10000 очков, вы получаете дополнительный бонус $1000. И так из месяца в месяц до момента, пока вы не достигнете статус директора. Now, this is all, again, I mean, it's on top of everything, right? It's on top of all of the... There we go, I'm back. It's on top of everything that we've already done. I mean, and this was... This is actually retroactive. So those of you who are inside of Infinii right now and you have money sitting in your account and you're going to be moving it out because of work you did 2 weeks ago, we're actually going back and looking at that and saying, let's add that bonus in. So you'll see that come out here in the next few days with that money as well in your back office, just because. So it's cool. Pretty awesome. It's yeah. Cool. Let me translate this. This is amazing. И на самом деле, ребят, мы ничего не, как Кевин говорит, ничего не отбирается, а, например, добавляется. И самое интересное, что те из вас, кто уже подключился 2 недели назад, 3 недели назад, и компания сейчас пересматривает все деньги, которые вы заработали, и просто вам дополнительно сверху к тому, что вы уже заработали, к тому, что вы уже по тем бонусам получили, она вам еще больше заплатит денег. То есть пересмотрит прошлое и выплатит вам эти бонусы. И вы увидите через пару дней эти бонусы у себя в бэк-офисе. Yeah. And I'm sorry that Lexi has to translate everything, but we really just wanted to get out here and kind of together, you know, deliver you this kind of news, because me and Lexi have been working together. He's
an amazing leader. You're lucky to have him, and I know he's lucky to have you and his team. And we just wanted to come out and together kind of go, look, this is what we're doing. And yeah, so it might take a little longer because we have to translate, but man, we're just excited you guys are here and building this out. So yeah. Thank you, Kevin, for kind words. Let me, yeah, на самом деле, Кевин, у Кевина очень много информации, с которой он хотел бы поделиться. Он просто пытается его вам так вот выбросить, быстрее-быстрее вам дать. Он сделал также комплимент, что ему нравится работать вместе со мной, потому что мы на самом деле часто с ним общаемся и смеемся, и очень все классно происходит. И говорит, что на самом деле он считает, что то, что мы вместе работаем, это очень классно, и вообще нам всем очень повезло. И сейчас будет очень дальше весело и интересно. Yeah. It's good, it's good. This is, it's very exciting with what's happening in Russia, and we have some key Russian leaders coming in and flying in actually right now, and to come see us and really dig deep into what we're doing and talk about what we're doing moving forward to help build your teams, literally. They're flying in to come help us make sure that we do everything right and make sure that you guys have the best company moving forward because of your, you know, geographical location, because being in Russia, right? So we want to make sure that we do that with the help of leaders like Alexei right now. So very exciting, very exciting. И Кевин говорит о том, что это очень классно, что несколько лидеров, то есть у нас лидеров из России прилетают в корпоративный офис Infinii для того, чтобы помочь самой компании предоставить самый лучший сервис и сделать самую лучшую команду, самый лучший бизнес. И это на самом деле великолепно, что люди вот, приезжают в офис, и мы сможем пообщаться, спланировать, пообщаться и сделать великолепную работу. Yeah. So what I would do for you, if you're new to this, or if you've been in for a couple of weeks, if you haven't done anything yet, you really should go back and start watching some of the training. And then getting with your leaders, if there's anything you don't understand at this time, get with your leaders and have them help you, have them walk you through it. We actually have someone that's helping on support that speaks fluent Russian, and she's working directly with us as a liaison to the whole Russian community that we have here. So leverage that, use that, talk to your leaders, let them know where you, if you have a struggle or an issue, let them know how excited you are, let them know you're ready to build this thing, let them know you're ready to go. And take some action. So, yeah. И на самом деле те из вас, кто еще в последнее время не начали каких-то делать активных действий, на самом деле вы можете обращаться к спонсорам, делать так, чтобы они вам показывали то, что они уже сами знают, обращайтесь к ним, смотрите видео, уже есть много видеоинформации. Также у нас есть русскоговорящая девушка Надежда, которая помогает русский саппорт. Вы можете задавать любые вопросы к ней для того, чтобы она вам также помогала. Для того, чтобы вы на самом деле двигались, передавайте, что вы хотите работать, что вы уже готовы, что вы готовы двигаться, и мы вам, естественно, будем всю информацию передавать и помогать вам. And as we move forward the next couple of weeks, months, and as we start growing and really, really maturing as a company inside of Russia, especially, what we'll be doing is putting out a lot of promotional material in your language and the trainings in Russian as well, in the back office, so where you can toggle it and just watch it in Russian. And some of that information will be different because of your location as well, as we start branching out there. И на самом деле в ближайшее время вы увидите в бэк-офисе большое количество промо-материалов, которые будут на русском языке, также видеоматериалы, то есть вы будете их просто смотреть и применять. И они будут немножко отличаться от материала, который люди, которые живут, например, в Америке, могут смотреть, потому что из-за географического расположения, потому что та схема, по которой мы будем, например, люди могут из России работать, она чуть-чуть будет отличаться. И эти материалы скоро будут у вас в бэк-офисе, это очень круто. Now, our members, since we started doing this, not Infinii, but since we started doing this 2 years ago, teaching people the business model, the e-commerce model, I mean, there's been millions and millions and millions of dollars that our members have made, hundreds of millions of dollars that our members have made on the e-commerce side alone, just using the system, using the products, using the training that we have and that you have already in your hands inside of Infinii. So I would get moving on it. I wouldn't procrastinate. For those of you who are here to build an e-commerce business, I'd get started, I'd get moving, I'd get building, because people are doing it right now, and they're seeing massive success already, so, yeah.
И на самом деле, то есть мы не новая компания, то есть у нас уже есть огромный успех, у нас есть уже платформа, которой люди на сегодняшний день пользуются, и люди заработали, а на самом деле мы говорили об этом уже там сотни миллионов долларов на использование вот этой составляющей коммерции без всякого составляющей сетевого маркетинга. Поэтому на самом деле видеоматериалы все есть в бэк-офисе, вы можете потихоньку начинать все это осваивать, смотреть. И мы также готовы вам во всем этом помогать, чтобы вы уже не ждите, то есть уже начинаете действовать. Это уже все, все работает, чтобы вы могли уже это двигаться вперед. And that's really all I got. I just wanted to say thank you, Alexey, for having me out and your team building and growing and everything you're doing to help your team. I mean, you're just, I don't think you sleep right now. So it's pretty impressive and what you're doing. If you guys need whatever you guys need, we were here to support you. We're here to help you grow. We're here to help you build. And we can do that by working with a lot of your leaders that are just going to bat for you every day, saying, you know, let's do this. We need that. We need this. And we get to work those things out. So it's just great. It's just great. So, yeah. И Кевин, на самом деле, очень ему нравится работать с российской командой, он видит, какой отклик позитивный, ему это на самом деле доставляет удовольствие. И на самом деле Кевин прислушивается к тому, что ко всем нашим пожеланиям, и, естественно, мы взаимодействуем. Кевин, can I ask you a few questions on new updates which are coming? Software level and maybe big office, something that you can share with people, something that is... We do have a new back office that we're releasing. And if you're a partner here, you'll get an email tonight about an affiliate call tomorrow. Watch that and watch the in the back office when you log in, watch the update that we just did, because we're launching a whole new back office for Infineon. And I think you guys are going to love that. Он говорит о том, что я его задал вопрос, какие у нас с вами ожидают в компании обновления, там бэк-офис и так далее. И он говорит, что сегодня ночью будет разослан e-mail по всем партнерам, те уже кто партнеры, и вы сможете прочитать этот e-mail. И на самом деле, как я понял уже сегодня, Кевин, it's like coming tomorrow or today is this update as бэк-офис? The back office changing over, it's in a few days, it'll happen in a few days, but we're doing a partner update, partner call tomorrow at 9 p.m. Eastern Standard Time, so that's 11 p.m. my time, so I'm not sure. What does mean partner update? What does it mean? That's as we roll out the partner links, so the capture pages, the sales pages, opportunity webinar pages for people to share. That's all happening tomorrow, and we're having a webinar to kick that off and do some training on that. So basically, you want to say that we will have capture pages and webinar pages and all this cool stuff, cool tools. Wow. Oh yep. Wow. Wow, that's huge. То есть на самом деле он говорит, что завтра у нас произойдет в течение нескольких дней у нас произойдет обновление бэк-офиса, а уже завтра мы с вами получим в 9 часов вечера по восточному времени, это будет, сейчас скажу, в общем, 9 вечера плюс 8 часов, плюс сейчас минус 8 часов. В общем, я вам посчитаю, сейчас скажу, ребят. Идея сводится к тому, что у нас в ближайшее время появятся новые инструменты для маркетинга, это лендинговые страницы, страница захвата, вебинарные там, ссылка для вебинаров, то есть нужные инструменты для работы, то есть это буквально появится в течение, я так понял, в полтора дня у нас это все появится. So, if you log into, let me show you, I'm going to share my screen real quick. Uh-huh. If you log into your back office, mm-hmm. Watch this update right here, just click on it and watch this. And also, right here where it says webinar notes, mm-hmm. click here, you can watch our new a new video that we released on our fan page. Mm-hmm. And you can click here to register for our partners only webinar that's happening Wednesday, this is January 6th at 9 p.m. EST. So that's happening tomorrow for US, tomorrow for all of us. But if you click on that, you can register for it. And this is for partners only. This is for mm-hmm. folks that are already in the system,
that are already a part of Infinii, a part of our family, and are a partner in the system. So if you go ahead and click on that, you can register for that webinar. And then once we're on that webinar, we're going to teach more about the links that we're putting out there tomorrow. Он говорит, что Кевин говорит о том, что если вы зайдете к себе в бэк-офис в Infinii, вы видите, там есть новостное такое видео, и справа там есть такое сообщение, что нажмите сюда и посмотрите видео, которое опубликовано на Facebook. Это новое рекламное видео, которое сейчас опубликовано. И также только для партнеров в 9 часов вечера по восточному времени, то есть мы прибавляем 8 часов, вы сможете присутствовать на вебинаре с обновлениями от компании. Yeah, I would definitely go over to Facebook and take a look at this video. It's been going, it's kind of going viral right now. We posted on our fan page yesterday, and I mean, it's been shared almost 1,000 times out there on the internet. So, yeah. Вы можете зайти на Facebook, страницу Infinii на Facebook, и посмотреть это видео, и там тысячи просмотров этого нового видео о компании. Yeah, it's very exciting. And Kevin, like, just very quick question. So are we planning to translate this video to Russian, like in this future, nearest future? Oh, absolutely, absolutely. Yes, есть, yes, yes. Я задал вопрос о том, что планируем ли мы перевести это видео на русский язык, и Кевин говорит, да-да-да, конечно, абсолютно мы переведем очень быстро. То есть на Фейсбуке есть это видео, и ссылка есть на нашем бэк-офисе, где вот... ссылка на вебинар. So for those of you who can make it, if you can make it to this Infinii Partners Orientation Call, that would be beautiful. If you click on the link in the back office, it'll show your time zone, what time it is in your time zone. Mm-hmm. So I would definitely click on that and take a look. It'll show in your time zone. But if you show up to that, I'm going to be showing you guys the best ways to use the links that I'm putting out tomorrow. И он говорит о том, что те из вас, кто знает английский язык, и могут зайти на этот вебинар, зарегистрироваться. Там, кстати, когда вы кликнете, появится ваше местное время, то есть по этому времени вы ориентируетесь, заходите на этот вебинар. Те из вас, кто смогут поприсутствовать на этом вебинаре, он там будет показывать, как наилучшим, эффективным образом пользоваться вот этими инструментами, которые компания опубликует буквально вот на этом вебинаре будет озвучен. То есть это у нас будет 5 утра по Москве, ну, в общем... мы можем посмотреть как-то это в записи. And Kevin, question, can we have this recorded presentation in the future for those people? Because for Russians, it is about 5 a.m. Absolutely. It'll be recorded. The present, what we have tomorrow will be recorded and put in the back office as well within an hour of us doing it. Yep. То есть на самом деле это будет записано, и мы сможем посмотреть с вами запись по ссылке и посмотреть это все в записи. Для кого-то слишком рано. Я от себя хочу добавить, ребят, я буду на этом звонке, я все пойму, я все запишу, и потом отдельно проведу прямо уже буквально через несколько часов, я уже проведу для российской команды это обучение, чтобы мы могли сразу сходу этим всем начать пользоваться. I've just said that I will attend this meeting. I will understand, comprehend completely everything, and then in a few hours, I will deliver the broadcast for my Russian team in Russian so they can duplicate this fully and start to use it. Oh, beautiful, beautiful. Thank you. И он говорит, yeah, да, right. Круто, это вообще великолепно, мы это сделаем. Супер. Yeah, it's exciting news, Kevin. I'm just, oh my God, it's like it is. 35 minutes. And you just blew away my mind, you know, commissions, future, new this office, new this coming stuff. It's like, oh my God, it's very, very efficient. Yeah, we don't stop. it's just, I mean, we're rolling out of the beta and you'll see, you know, very, very often, you know, new you know, hangouts and webinars and capture pages and sales funnels. And you'll also see, you know, ongoing training, master classes and different for different areas inside of the system for different subjects. So it's going to get pretty crazy really quick now that we're moving out of beta. Yeah. И Кевин говорит, что на самом деле мы не останавливаемся. Я ему говорю, за 35 минут столько информации выложил. Это очень как бы сжатый, очень много эффективно, очень эффективно. Он говорит, на самом деле мы не останавливаемся. В ближайшее время вы получите очень много информации.
и сайты воронки, и всякие там страницы захвата, и мастер-классы, на которых мы будем обучать людей, и новые видео, и новые инструменты. То есть, на самом деле, ребята, вы только успеваете реагировать и все это впитывать. Yeah, it's a very, very exciting, Kevin. I cannot sleep, honestly. Yesterday night, I spoke with Tracy, it was my time, 7 a.m., I didn't sleep, you know. I'm like, yeah. Yeah. Yeah, it's amazing. It's amazing. So... It'll be good. It'll be good. 2016 is going to change a lot of lives in here. You know, when we go to events, when we have events for de-escalation in the past, you know, in our last Infinii launch event, most people there make money. You go to the event and you ask them. So when other people come and look at our events and see what's happening, and they start asking our members, like, are you making money? Yep. Everyone. I mean, it looks like everyone is. It's ridiculous. So, it's something totally different, and most people don't understand it yet. They don't understand the power of this yet, but they will very, very quickly. And I think you'll be pretty happy with what you can do. So. Yeah. So, Кевин говорит о том, что когда мы устраиваем международные мероприятия такие, на которых приходят люди, иногда приходят просто посетители, они начинают спрашивать людей: слушай, а ты в этом бизнесе делаешь деньги? Да. А ты делаешь в этом бизнесе деньги? Да. А ты тоже зарабатываешь? Да. То есть на самом деле это выглядит круто, потому что с нашими инструментами люди зарабатывают деньги. И для многих это пока не очень понятно, но на самом деле с каждым днем для людей становится это более и более понятно, знакомо, и люди начинают это понимать и применять, и также зарабатывать деньги. Окей, окей, Кевин, thank you so much. If you, you have something else, then... Just we can share if you think it's enough, so we can we just need to start working crazy. then morning, you know, then these people will be. It's time to work. It's time to get to work. It's time to get to work. I mean, I think everyone's ready. I think you guys will start feeling the excitement. You'll start seeing the pages and the sales funnels and the sales videos and everything that we put out there. You'll start seeing the master classes, and then you'll just. From the product side to the promotional side, I mean, it's about to get crazy. So, yeah. И Кевин говорит, ребят, на самом деле это самое подходящее время для того, чтобы начинать работать, потому что вы сейчас увидите и сайты воронки, и новый бэк-офис, и новые материалы для приглашения людей в бизнес, и вы будете просто восторжены, вас не остановить будет, вы как будете хотеть работать. Okay. Yeah. Thank you so much, Kevin. Thank you for your time, and you're very kind to find. I know you are very busy, and in spite of this fact, you just made this broadcast for Russians special. I appreciate it. Yeah, I appreciate you guys. Just, you know, whatever you need, we're here. We're here to help make sure you guys have what you need to build a successful business for the next 30 years. So, pretty excited. И Кевин говорит о том, что в ближайшие 30 дней вы получите все, что нужно для того, чтобы сделать по-сумасшедшему успешный бизнес, иметь в руках сумасшедший и успешный бизнес. Это просто уникальная возможность. Thank you. Thank you, Kevin. So, thank you for your time. Let's be in touch and we'll produce. We'll keep producing. Sounds great. Thank you. Okay. Thank you, Kevin. Thank you. Друзья мои, на самом деле Кевин просто великолепный человек, мне очень нравится с ним работать. Это он, во-первых, гениальный сам по себе, очень позитивный, очень эффективный, целеустремленный. И мы приедем в Хьюстон 13 января, это буквально уже через несколько дней. Мы проведем там порядка 4-5 дней. В программе будет обучение, в программе будет координация, планы на 2016 год. Мы запишем много видео, мы проведем несколько живых прямых эфиров. То есть у нас очень насыщенная программа. И, честно сказать, мне очень нравится вот этот бизнес. Я каждый день общаюсь со своими друзьями. Ко мне подключается очень много друзей просто, которые совершенно какими-то другими бизнесами занимались. Они увидели перспективу вот этой интернет-коммерции и увидели, насколько круто и быстро мы здесь развиваемся. Я хочу немножко с вами поделиться статистикой. За последние буквально 3 недели, как мы вот на предстарте начали делать этот бизнес, к нам подсоединилось больше 6 тысяч человек в команду, это только вот в нашу российскую команду. Мы на самом деле рвем все рекорды.
И у нас уже очень много людей, то есть по моим подсчетам, около 4 людей квалифицированы или почти квалифицированы на статус директора. Это очень высокий статус, это порядка 20 тысяч долларов бонус. Я затрудняюсь даже сказать, судя по тому промоушену, который сейчас объявлен, какое большое количество людей получат дополнительные бонусы, потому что, как Кевин сказал, они пересчитают предыдущую, значит, статистику. Я считаю, что это самое время начинать работать, начинать браться за дело. Вы сейчас можете, те из вас, кто не сделал апгрейд, делайте апгрейд на $50, то есть вот эту лицензию, то есть там была временная у вас регистрация, сделайте оплату регистрации $50, пригласите своих друзей в бизнес, и вы знаете, что если вы подключаете двух своих друзей в бизнес, вы получаете дополнительно $600. Я еще раз хочу вам сказать, что если вы подключаете в бизнес двух человек, вы получаете $600 бонус, что очень на самом деле великолепно. Этот бонус будет вам выплачиваться, там есть определенная схема, мы говорили об этом много раз. 70% от комиссионных, от того, что компания зарабатывает, выплачивается в виде комиссионных, и 6% от этих денег вы также формируется пул, то есть специальный такой фонд, из которого вот эти новые люди, которые подключаются, получают этот бонус. Поэтому я считаю, это вообще сумасшедшая ситуация, сумасшедшая ситуация. Хорошо, ребят, всего хорошего вам за внимание. Мы будем держать вас в курсе событий. Как я уже сказал, мы смотрим за почтой, мы проведем дополнительный семинар на основании того, что мы в ближайшее время увидим, и мы вас сразу всех будем обучать. И, то есть, держите руку на пульсе. С вами Фомин Алексей, Флорида, Соединенные Штаты Америки. Успехов!